Тот случай, когда внешность обманчива, и кажущийся неуклюжим и забавным зверек на самом деле свирепый и невероятно опасный хищник, девиз которого в любой непонятной ситуации «копай». Благодаря уникальным способностям он всегда добирается до цели, и даже гигантские соседи не смеют претендовать на его добычу. Привет, друзья! Вы на канале Время с пользой, и герой сегодняшнего выпуска – чрезвычайно воинственный американский барсук. Не забывайте подписываться на канал в Яндекс.Дзене, ссылка будет в описании. Американский барсук – типичный обитатель открытых участков Северной Америки. Как и большинство представителей семейства, зверь не любит посторонних и, учитывая скромные размеры и массу, не церемонится даже с такими опасными хищниками, как пума, которая быстро теряет к нему интерес. Уединившись, большую часть времени зверь тратит на свое любимое занятие. Вооруженный гигантскими 5-сантиметровыми когтями, он способен за считанные секунды исчезнуть из поля зрения. В безлесных местах норы становятся единственным надежным убежищем, и этот хищник лучше других преуспел в строительстве подземных ходов. Помимо защиты от хищников, нора спасает барсука от экстремально высоких и низких температур и служит домом для подрастающего поколения. Но копание становится также основным инструментом при поиске добычи. Неважное зрение компенсируется идеальным обонянием и слухом, что помогает охотнику быть в курсе перемещения ближайших соседей. Сурки, суслики и особенно луговые собачки становятся ключевыми объектами внимания. Однако, если жертву не удается застать врасплох, угнаться за ней не так просто. Учитывая низкий рост, барсук становится невидимкой в высокой траве, и внезапность – его главный козырь. Хотя луговые собачки очень бдительны. Сигнал тревоги моментально рушит планы охотника, но молодые особи очень любопытны. Они не знают, насколько опасен незваный гость, и порой даже секундная задержка может стоить им жизни. Барсуки часто устраивают засады, но их реакции не всегда достаточно для захвата цели. Если на горизонте нет потенциальной добычи, хищник не стесняется ходить к соседям в гости. Он с легкостью разоряет чужие убежища и без раздумий поедает найденных внутри грызунов. Разумеется, вечно голодный барсук не против разнообразить свой рацион. Однако он не настолько быстрый, чтобы поймать проворную добычу, но достаточно бесстрашный, чтобы отнять ее у более успешного охотника. Как только фазан попадает в цепкие лапы рыси, хитрый землекоп спешит показать свой дурной характер. Попытки отстоять честно пойманную птицу моментально пресекаются, и кошке остается смотреть, как от ее улова остаются лишь перья. Насытившись, барсук всегда стремится спрятать остатки добычи под землю. Даже если она будет промерзшей, наглый воришка ни за что не оставит трофей законному владельцу. Рысь входит в число естественных врагов, но барсук просто не может устоять перед жаждой наживы, поэтому снова и снова оставляет успешного охотника голодным. Когти беркута еще более опасны, однако этот землекоп готов стоять до последнего. В попытках защитить свое имущество ему просто нет равных. На одном бесстрашии долго не проживешь, и в случае с барсуком это качество дополняется превосходной естественной защитой. Необычайно прочная шкура становится непробиваемым щитом для большинства когтистых и зубастых созданий, что является проблемой даже для таких свирепых родственников, как росомахи. Уступающий в размерах барсук не лезет на рожон и занимает глухую оборону, а находящиеся в большинстве захватчики сразу переходят в наступление. В поисках уязвимого места росомаха пытается прокусить шею, но, как и у нее самой, шкура барсука словно на размер больше, поэтому зафиксировать его не представляется возможным.
В итоге семейству остается лишь оставить несговорчивого противника в покое. Больше незваных гостей американский барсук ненавидит разве что себе подобных. Даже небольшая ссора может обернуться ожесточенной битвой, в ходе которой острые зубы соперников тестируют толстые шкуры друг друга на прочность. 34 зуба барсука постоянно затачиваются при смыкании, а их челюстные мышцы настолько мощны, что челюсти в буквальном смысле смыкаются намертво, что в редких случаях чревато гибелью обоих противников. Этот хищник совершенно неразборчив в еде. Он готов проглотить все, что движется, и даже черепаха не становится исключением. Однако его длинные когти не помогут против невероятно прочной защиты. Барсук не привык сдаваться, и, занимаясь своими делами, он не оставляет без внимания бронированного гостя. Американский барсук – большой любитель падали. Туша оленя может кормить его многие дни, но обладающие превосходным обонянием конкуренты не дремлют. Хотя даже черный медведь, в десятки раз превышающий в размерах, незамедлительно подвергается нападению. В свирепости барибал уступает родственному гризли, поэтому он неспешно покидает общество столь агрессивно настроенного создания. Разумеется, за один прием пищи барсук съедает лишь малую часть такой добычи. Но здесь его способности к копанию вновь дают о себе знать. За считанные часы он может упрятать гигантскую тушу под землю, и по мере надобности у него всегда будет легкий доступ к пище. Лишь с наступлением брачного сезона одиночество барсуков ставится на паузу, но даже в эти дни животные не очень дружелюбны друг к другу, что зачастую препятствует успешной охоте. Большую часть зимних холодов животные проводят в оцепенении, снижая метаболизм и экономя жировые запасы. Но с наступлением весны они возобновляют бурную деятельность, перекапывая десятки квадратных метров земли в попытках найти затаившихся грызунов. Находчивые койоты пользуются ситуацией. Порой эти два хищника даже охотятся вместе. Но этот барсук явно не в духе. Будучи голодным, он не собирается делиться потенциальной добычей. Несогласный с таким поворотом событий, койот не упускает возможности отомстить за нападки в его сторону и на правах более быстрого забирает с трудом добытую мишень. Несмотря на скверный характер и действенную защиту, американский барсук все же уязвим для таких хищников, как волк, медведь, пума, рысь или беркут. К тому же на этих животных с давних пор охотились из-за ценного меха. Но высокая приспособленность, плодовитость и сеть подземных убежищ все еще помогают этим необычным животным выжить в столь негостеприимном мире. Если выпуск вам понравился, поддержите его лайком, комментируйте, подписывайтесь и проводите время с пользой. До скорого!